Secondly, I have my pranam thousands of times at the lotus feet of my param Gurudev, to Srila Prabhupada and all of our spiritual masters. You can see our Guru Parampara here, going back to thousands of years to see Krishna himself. Затем я предлагаю тысячу поклонов у лотосных стоп моего Парамгурудева, Шрилы Прабхупады и всей лучезарной Гуру Парампары. Вы как видите надо мной изображение представителей нашей цепи ученической преемственности, которая берет начало у самого Шри Кришны. I am not representing myself
Я не представляю самого себя. I am not giving any teaching of my own. У меня нет своей философии, своих учений. Only I am like one puppet. Я марионетка. And what they want to explain, what they want to tell, I am praying that I may speak that all. Марионетка инструмент в руках наших моих учителей и надеюсь и молюсь о том, чтобы я мог выразить то, что они хотят донести до всех. Finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. В завершение я кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнавам. So. I know many of you have been practicing bhakti for some time. Yes, can you raise your hand if you are already practicing bhakti daily? Со многими из вас я знаком, я знаю, вы практикуете уже в течение многих лет практику преданного служения. Поднимите руки те, кто знакомы с практикой уже очень хорошо. Let me see. Кто долго практикует? Чтобы понять, кто новенький, кто... Newly discovering this eternal dharma, occupation of bhakti, service to Krishna, then you can raise your hands. Yes, what's your name? Как вас зовут? Alexei. Welcome, Alexei. Добро пожаловать, Алексей. Thank you, Bina. А за Алексеем. Светлана. And welcome. И вам добро пожаловать. Don't be afraid. Не бойтесь. We are all like spiritual family. Мы тут одна большая духовная семья. And who is that? А вы кто? Лиза. Лиза. Who did you come with? Do you have a friend? Кто вы пришли с кем-то, кто-то вас пригласил? Nadia. Oh, that's my pronounced you. God bless you. And anyone else? Yes, here. Another Svetlana. That's fine. You can sit here next to me. So she has a good Sanskrit name, Sveta. Это хорошее санскритское имя Света. It means effulgent. Света значит сияющая. In Sanskrit. На санскрите. And who else? Кто еще у нас? Yes, what's your name? Алиса. Анита. Алиса. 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 Ali. Ali. Ali means the gopi. Ali is the gopi. In Sanskrit. In Sanskrit. Uh-huh. And who else? Someone? Кто-то еще? Yes? Yes? I am first time here, but I'm aware of what bhakti means. Did you read Bhagavad Gita? Yes, I read it several times. Uh-huh. Yes, good. What's your name? Stanislav. Stanislav. And behind? Your name? That's Lokananda. No, in the chair. My name? Tatiana. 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 Have you read Bhagavad Gita? Yes, oh. So, perhaps you know that the Vedas are the most ancient body of philosophical and religious writings known to the world. Возможно, вы знаете, может нет, но Веды Индии являются самыми древними, то есть доказуемо самыми древними писаниями мира, священными писаниями. They give very clear and practical guidance in spiritual life
that we can purify our mind and realize our spiritual identity. І Веда содержит в себе множество очень поучительных, актуальных знаний для человека, наставлений, которые помогают человеку очиститься, очистить свое сознание и осознать свое духовное я. The Vedic scriptures describe also not only the nature of this world, but what lies beyond this world. І ведические писания описывают не только природу этого мира, но также описывают духовные планы, что находится за пределами материального существования, другие планы бытия. They describe that beyond this world there is a transcendental spiritual world. Они описывают существование духовного измерения. And that is the abode of Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Обители, в которой живет Верховный Господь, Верховная Личность Господа Шри Кришна. He is a beautiful person. Кришна – это прекрасная личность. Having a very sweet form. У него удивительно красивый облик. Which is eternal. И вот это вечный облик. Тело вечно. He plays upon a flute. Он играет на флейте. And he likes to sing and dance with his devotees. Он любит петь, танцевать, общаться со своими преданными. He has all qualities. Он обладает удивительными качествами. He is very kind. Он очень добрый. Very artistic. Очень артистичный, талантливый. Very romantic. Очень романтичный по Very природе. Adventurous. Любит приключения. And he wants to only give happiness to all of his devotees. И он живет только желанием наделять радостью всех своих преданных. He lives for this. Это цель его существования. So every soul in this world has a relationship with that Krishna. У каждой души в этом мире, присутствующей в этом мире, есть отношение, вечное отношение с Богом. So to discover that relationship, that is the purpose of your life. И предназначение вот этой жизни нашей – это познать наши отношения с Богом. You have been born. Вы родились. In this human body. Вы получили человеческую форму жизни, человеческое тело. But prior to this life, you have had many lifetimes. Но до этой жизни у вас было уже множество воплощений жизни. And in the future, you may have many more. После этой жизни, возможно, у вас будет еще множество жизней. But all the worldly activities are temporary and dissatisfying. Но в любой форме жизни вся мирская деятельность является временной и не приносит истинного удовольствия, удовлетворения. One experience is only frustration and misery. Каждый испытывает, по сути, фрустрацию, разочарование. But due to the influence of Maya illusion, we think, oh, actually, this is a very nice place. Все страдают, но из-за влияния иллюзорной энергии все равно нам кажется, что тут замечательно. So when we have the good fortune to meet with a guru, that is a spiritual master. Если человеку посчастливится в жизни встретиться с духовным учителем, с гуру, a soul who is engaged directly in Krishna's service. Потому что истинный духовный учитель – это та личность, которая непосредственно служит Богу. Who has a form in the transcendental world, but also appears before us in this world. That is guru. Гуру. У гуру есть духовный облик, в котором он присутствует в духовном мире. Одновременно с этим человекоподобный облик, в котором он живет среди нас. Then from that guru, from that teacher, we can learn how to come out of the illusion and attachment to the material world and enter into our eternal relationship with Krishna in the spiritual world. И такой духовный учитель может обучить нас, как преодолеть влияние иллюзорной энергии, избавиться от влияния невежества, перестать отождествлять себя с материей, с этой плотью и познать свои вечные отношения с Богом. Krishna is all powerful. Кришна всемогущий. And right now he is invisible to you. И на данный момент он невидим для ваших глаз. That is his desire. Такова его воля. So because he's all powerful, there's nothing that you can do to make him become visible. И так как такова его воля и он всемогущий, то вы ничего сделать по этому поводу не можете. You cannot find God with your microscopes and telescopes. Вы Бога не найдете ни телескопом, ни микроскопом. And you will not find him also in your horoscope. В своем гороскопе вы его не найдете. But there is a way that you can persuade him to
to appear before your consciousness. Есть способ убедить его пожелать явиться вам и предстать в вашем сознании. That he will not want to hide himself from you any longer. Сделать ему такое предложение, от которого он не сможет отказаться, он не захочет продолжать прятаться от вас. There is a way to attract him, to tempt him, that is irresistible. He cannot check himself, but he must come. Возможность создать такой соблазн для него, чтобы он не сдержался и явил себя вам. Just as a bumblebee is attracted to the fragrance of a flower, so similarly, Sri Krishna is attracted to the nectar of the bhakti, pure devotion coming from the heart of his devotee. Подобно тому, как шмель бессилен, он не может устоять перед манким ароматом цветка, Господь не может устоять перед ароматом преданности, которая появляется в сердце человека к Нему. So Krishna cannot be attracted by great intelligence, by great wealth, or any worldly qualification. Господа невозможно впечатлить и привлечь ни самым там обширным интеллектом, ни своим богатством, ни какими другими достижениями. But Krishna can be attracted by pure, unconditional bhakti. Кришну возможно лишь заинтересовать в себе своей безусловной любовью к Нему и преданностью. So we want to learn how to practice in our daily sadhana, our daily practice in such a way that we can realize that pure bhakti that attracts Krishna. И поэтому очень важно узнать во всех подробностях досконально, каким образом совершать повседневную духовную практику так, чтобы привлечь внимание Кришны, чтобы Он захотел явить себя нам. So, in the scriptures it is said, Sadhu Sangha Nama Kirtan Bhagavat Sravan Maturabhasa Srimuntira Sadaya Sevan. There are five practices of bhakti, which are extremely powerful. Священное Писание описывает, что существует пять практик, которые являются очень могущественными. Пять видов практики преданного служения. First and foremost, being in the association and serving the saints. Самая мощная практика – это пребывать рядом со святой личностью и совершать активное служение такой личности. This is the most powerful. Самая могущественная. By associating with saints, then they make a very Vishesh sanskar, deep impression on our consciousness that changes our behavior and makes all our behaviors favorable to Krishna's service. Что возможность пребывания рядом со святой личностью, это неописуемо могущественно влияет на наше сознание, потому что такая личность так оказывает такое сильное влияние на наше сознание, мы меняемся, трансформируемся, у нас появляются очень глубокие впечатления, связанные с поиском Господа, со служением Господу. In your life, as much as you can, try to have the opportunity for sadhu sangha, the company, the association of saints. Поэтому самое главное в жизни прилагать все усилия найти любую возможность максимального общения с садху. Не вижу. Можешь садху сангха. Прабхупада сказал, Бхакти Сиддханта Тхакур. Да. Just sit down. Don't do anything. Sit down and be very still and listen carefully. Yeah, внимательно слушайте. So then, next one is Harinam Sankirtan. Так первое это. Loudly chanting the holy names together with the devotees. Первая самая мощная практика общения со святой личностью. Вторая это совместное громкое воспевание святых имен Господа. Экнама баситома папа доса джабе арнама лайти Кришна чарна пайбе. Чайтани Махапрабху said, if just one time you chant Nam Abhas, a semblance, not purely chanting, only Nam Abhas, then all your pap, your sins will be destroyed. Чайтанья Махапрабху учил, что если один раз вы произнесете Нам Абхас, то есть подобие святого имени, то тут же это разрушит все ваши кармические реакции, всю вашу карму. And the next time you chant, в
Второй раз вы произносите имя. Вы тут же окажетесь у лотосных стоп самого Шри Кришны. So how powerful is the holy name? Насколько могущественно святое имя Бога. And Sadhu Sangha Bhagavat Sravan, hearing Srimad Bhagavatam. Bhagavat Sravan, слушание Srimad Bhagavatam. Sadhurit Tavrutet Bisu Sursubistat Tamat. If a person just wants, they don't even hear Srimad Bhagavatam, they just want to hear it, then at once Krishna becomes trapped in their heart. Шримад Бхагаватам — это духовное произведение. Если просто человек захочет услышать Шримад Бхагаватам, то Кришна тут же окажется в сердце такого человека. So how powerful is hearing Шримад Бхагаватам? А сколько могущественно этот процесс слушания Шримад Бхагаватам? Матуравас means residing in a holy place like Vrindavan, Jagannath Puri, or Navadvip Dham. Матуравас — возможность жить в святом месте. Madhupuri Dhanya Vaikuntat Chagriyasi Dinam Ekam Nivasena Haro Bhakti Prajayate. It is said that how wonderful is Vrindavan. If a person will just spend one night in Vrindavan, they attain pure bhakti. Прославление Вриндавана, Священное Писание говорит, что человек один раз, одну ночь проведет во Вриндаване, заночует, то он получит чистую преданность Господу. And Srimati Rasadeya Seva, serving the deities with faith. Также очень мощная практика преданного служения — это служить божествам. Дурват Бутта Вирейсмин Срада Дурейсту Панчитей Ятра Сопа Описан Бандаса Дхиам Бхава Джамани. These five practices of bhakti have such inconceivable potency that even if a person does not have strong faith, if he just touches them for a moment, a slight connection with any of these five practices of bhakti, then sadhya bhav janane, ecstatic bhav, emotional, divine, eternal relationship with Krishna manifests in his heart. Эти пять вышеперечисленных составляющих практики преданного служения обладают такой непостижимой силой, что если человек просто соприкоснется с одной из этих пяти составляющих, даже без особой веры или без особого усердия, все равно их влияние, они окажут такое сильное влияние, что у человека появится сильная привязанность к Кришне. Just tasting the Mahaprasad. Просто если человек покушает одухотворенную пищу, просто съев еду, предложенную Господу, человек может обрести любовь к Богу. So I think all of you, you have had some sadhu sangha, you have chanted the holy name, you have heard Srimad Bhagavatam, you have resided at least one night in Vrindavan, you have served the deities, you have honored the Mahaprasadam, all of these things you have done, so you all have bhav, correct? Я уверен, что большинство из вас уже соприкоснулись с этими составляющими бхакти, вы общались с садху, вы слушали Шримад Бхагаватам, вы были хоть одну ночку провели в Навадвипе или во Вриндаване, вы почитали Махапрасад, вы громко пели святые имена, поэтому наверняка у вас уже у всех есть бхава, любовь к Кришне. Это так? Yes. Да? You all have bhava. У вас у всех бхава уже? Yes. No. У кого? No. Who said no? У кого нет бхавы до сих пор? Who said they didn't have bhava? Кто еще не получил бхаву? Это... Что такое? Okay. Разберемся сейчас. So, then that means that what is said in the Shastra about bhakti can't be true. Так, значит, получается, если вы без бхавы до сих пор, то Шастра всех обманывает, потому что неправду говорят. Right? Да? You are thinking. Это вы так думаете? You are thinking this. Кто так думает? I know, you cannot hide it from him. Вот меня вы это не скроете, свои мысли. I know what you are whispering inside. Знаю, что там ум ваш нашептывает. You said, no, I never whispered inside, you go home. Вы мне говорите устами. I have a doubt. Ничего я такого не думаю, а сами сомневаетесь. Don't have any doubt. Не сомневайтесь. I want to tell you one history. Хочу поделиться одной историей с вами. So that all your doubts will go far. Прозреть все ваши сомнения.
What's only in the early 1800s? В начале 18 века. В начале 19 века. Not very long ago. Не так давно. 200 years. 200 лет тому назад. There was a boy. He was about 60. Жил маленький подросток, ему было 16. He was living in Orissa. Он жил в Орисе. Which is on the eastern coast of India. Орисса расположена на восточном побережье Индии. He was from a very good family. They were all devotees, and they were all received diksha in the line of Srila Narottam Das Thakur. Он был из очень благочестивой семьи родом. Все родственники, родители, они были преданными Кришна, они получили духовное посвящение в линии от Шрилы Нарадама Дастакура. So his name was Bhatta Krishna. Его звали Бхатта Кришна. And his father, his name was Sanatan. А отца звали Санатан. So he had two brothers. У него было двое братьев. So when he was only 16, и когда парню было 16, his father Sanatan passed away. Его отец Санатан, он умер. So in those days, there was a tradition that sometimes the wife has such love for her husband that she cannot live without him. В те времена в Индии еще было и везде присутствовала традиция о том, что после того, как муж умирал, для жены было невыносимо жить без мужа. At the time of their wedding ceremony, they've walked around the fire. Что в момент seven times. Свадьба, ведическая свадьба состоит из того, что молодожены обходят семь раз вокруг огня священного. She has offered herself to a husband that they'll be husband and wife for seven lifetimes. И вот это not only in this lifetime. Когда молодожены, жених и невеста обходят семь раз вокруг святого огня, они обещают быть мужем и женой не одну жизнь, а в течение семи жизней. So, when the husband dies, then they make at the cremation ground a funeral pyre. И если муж умирает раньше жены, то когда строят его погребальный костер. And the fire of separation that the wife is feeling from her husband. Oh, this is so hot. It's so hot, it makes the funeral pyre seem like very cool and refreshing. И для жены, которая по-настоящему глубоко любит своего мужа, пламя разлуки с любимым, оно горит жарче, это пламя мучает ее больше, чем, кажется, более горячим, чем огонь, в котором лежит тело ее супруга. So happily, on the day of the cremation of the husband, then the wife, she enters into his fire, and he has gone already to the Pitrilok, the planet of the forefathers, and she will go and join him there and serve him in the next life. Полностью добровольно, с радостью, энтузиазмом вдова, она входит в этот огонь погребальный. И считается, что душа уже мужа отправилась на планету предков, и он там ждет ее, и она присоединяется к нему. So at the funeral, the cremation of Sanatan, his wife was there, and her three sons. И во время кремации вот этого Санатана, его вдова, супруга была там во время кремации и трое сыновей. But before she entered into the fire, she gave the final instruction to each of her boys. Перед тем, как войти в этот погребальный огонь, мать дала наставление каждому из сыновей. So she told two of the boys how they should take care of their family members and take care of their inheritance and everything. Двум мальчикам она объяснила, как завладеть, получить наследство, как позаботиться о других родственниках, как поступить в быту. But Bhatta Krishna, he was only 60. Но Бхатта Кришне было 16 всего лишь. Now perhaps you know, if a person wants to renounce this world, обычно если человек хочет отречься от мира, and become like a monk or a nun, then many obstacles come, and especially one's own family members also, they may make obstacles to you. Что часто происходит, как только мужчина или женщина хотят отречься от мира, стать монахом или монахиней, то тут же возникает множество проблем, и особенно главным образом в их семье родственники начинают протестовать и не давать им
By Krishna's mercy, no obstacle came to Bhakta Krishna. У Бхакта Кришны не было никаких препятствий к тому, что потребся. Because his mother took his hand and said, "My dear son, now I am going, and I don't want you to be involved in any worldly activities. At once, go to Vrindavan and serve Krishna." Потому что его собственная мама, готовясь к уходу из этого мира, сказала: "Сынок, я не хочу, чтобы ты увлекался во всю эту мишуру мирскую. Я хочу, чтобы ты немедленно отправился в святую землю Шри Кришны, во Вриндаван. So she blessed her young son и дала сыну благословение, to go to Vrindavan, чтобы тот мог отправиться and then she entered into the жить духовной жизнью. И после этого она вошла в огонь. So then Bhakta Krishna, сразу после этого he was very grateful to his mother, and he set out and went to Vrindavan. Испытывая благодарность к матери, юноша отправился сразу во Вриндаван. And there he was in the company of Vaishnavas, chanting the holy name. И там он жил вместе с другими вайшнавами, преданными Кришне, и повторял святые имена Господа. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. And he was studying the Vedic scriptures under the guidance of the senior devotees there. Под руководством старших преданных он активно изучал ведические писания, духовную литературу. After some time, he became inspired. I want to serve Radha Govinda. Через некоторое время он почувствовал вдохновение служить Радха Говинде. So Radha Govinda, they are the deities of the Vrindavan Yoga Pits. Radha Govinda is the божество Вриндаванской Йога Питхи. Дивьят Вриндаранья Калпадрвадха Шримадрагнагра Сингхасанасто Си Си Радха Сила Говинда Дево Прашчали Бисе Вивану Смарани. All the devotees, they aspire internally to serve Radha and Krishna sitting together on a beautiful jeweled throne on the bank of Jamuna. Все преданные, они жаждут служить Радхе и Кришне, которые восседают на золотом троне на берегу Ямуны. So, the deity of Radha Govinda had been established, of Govinda Dev, had been established in Vrindavan, but because some terrorists had come and tried to attack Vrindavan, so the king of Rajasthan, Jaipur, he had taken the deity and Govinda Dev was now being served in Jaipur at that time. И так как изначально божества Радха Говинды были установлены во Вриндаване, для них был построен огромный великолепный храм, но так как террористы часто приходили и разрушали все хинду храмы там, то, беспокоясь за безопасность божеств, царь спрятал эти божества в Джайпуре. И до сих пор этим божествам служат в Джайпуре. So then Krishna Das, as he was now known, he went there to Jaipur and requested the king for the opportunity to serve Radha Govinda. So he became pujari there. Every day he was serving them. И Кришна Дас, почувствовав вот это желание в сердце служить божествам Радха Говинда, он отправился в Джайпур, представился царю и попросил у него разрешения стать жрецом для этих божеств и стал им служить каждый день. And he didn't eat anything except for the Mahaprasad with the foodstuff which had been offered to Radha Govinda. И он питался исключительно только едой, которая была предложена этим божествам, прасадом. So he did this for about 8 or 9 years. Так он провел около 8-9 лет. Then, so he was 16, then 2 years in Vrindavan, 18, then another 26. So it's about 27. Ну, уже где-то было около 26-27 лет. But he, after 8 years, some doubts came to him. Прошло уже 8 лет, и возникли у него сомнения. Don't use this glue anymore, it doesn't work. Больше вот эти веревочки не используйте, пожалуйста. И всякий клей. So, the doubt came to him. Why? Прошло уже 8 лет, и вдруг у него появились сомнения. Почему? He was serving Radha Govinda.
And he was taking their Mahaprasadam every day. But lust, the sexual desires were still coming in his mind. Он стал сомневаться, он думал, что происходит, уже столько лет я питаюсь исключительно духотворенной пищей, предложенной Радхи Говинде, я служу им каждый день. Почему меня беспокоят всякие такие смутные желания, какое-то вожделение, похоть появляется? Откуда это все? How is it possible? Как это возможно? If you are eating impure food, your mind will be impure. Грязное желание, похоть появляется, когда мы кушаем нечистую еду. But if you're taking pure food, you're taking the Mahaprasadam. After so many years, how can your mind still be impure? Но если вы кушаете чистую еду, сатвическую, особенно Махапрасаду, духотворенную, то после стольких лет ум обязательно должен быть уже чистым. Therefore, in the Chandogya Upanishad, it is said. Поэтому в Чандогья Упанишаде сказано. Ахар шудхау, сатва шудхи, сатва шудхау, друва смрти, смрти ламбей, сарва грантинам ви прамокшаха. It means, if your intake of food is pure, then your chitta, your subtle body, your mind will become pure. Чистая еда приводит к чистому сознанию. Then, when your mind is pure, then druva smriti. That means you can sit and you can become absorbed in remembering Krishna for a long time without distraction for interruption. А чистое сознание позволяет сесть и погрузиться в медитацию на Кришну без всяких, не отвлекаясь ни на что. And smriti lambei. When your absorption in remembering Krishna goes on for a long time, then sarva grantinam vi pramokshaha. Then all the knots of ego that cause the soul to identify with the body, they all become undone, and your soul becomes free and liberated from this world. Even though the physical body is still here. Продолжительная безостановочная медитация на Кришну позволяет сознанию укрепиться, то есть уже медитировать на Кришну очень активно. И все ложное эго начинает растворяться, все мирские завязки, привязанности, вся скверна полностью покидает нас. Мы становимся полностью одухотворенными, хотя все еще в мире живем, в этом теле. So, in spiritual life, your diet is very important. И диета – это очень важный фактор, важная составляющая духовной жизни. That is why. Our dear Vital Prabhu has opened his place in the prayer. Именно поэтому наш дорогой Витал Прабху открыл этот ресторан. So that all... So that all the people of Moscow, they can leave the contaminated food and take pure vegetarian foodstuff that has been offered to Krishna. Чтобы дать возможность москвичам перестать питаться оскверненной пищей, нечистой пищей и дать им возможность питаться одухотворенной пищей и возвысить свое сознание. And then the mind will slowly become purified. Потому что постепенно-постепенно чистая пища приводит к очищению ума. Unless you take a pure vegetarian Mahaprasadam every day, then if you don't do this, then you're bound to become absorbed in material thoughts. То есть, and sinful thoughts. Очень важно питаться чистой пищей, еще важнее питаться чистой, вегетарианской, предложенной Богу пищей. Иначе, если вы кушаете, что попало, где попало, ваш ум будет, ваше сознание будет полно всяких грязных желаний, помыслов, чужих мыслей. Будете постоянно в оскверненном состоянии, взбудораженном находиться. So everyone, be careful. Поэтому все в этом вопросе будьте очень бдительны. Don't violate this rule. Не нарушайте это правило. So Krishna Das, he was thinking, what is going on? I am only taking the Mahaprasad of Govindadev every day, but still lust is coming in my mind. И Кришна Дас мучился вот этими сомнениями. Он подумал, что происходит уже столько лет напролет. Я питаюсь исключительно Махапрасадом, едой, предложенной божествам, Радхи Кришне. Почему у меня внутри такое нехорошее состояние? How is it possible? Откуда это берется? The Vedas say that Mahaprasad is so powerful it can give Krishna brain. Если Веды утверждают, что одухотворенная пища, предложенная Богу, она может наделить человека любовью к Богу. How is it possible that lust, which is just
karmic reaction, sinful reactions coming in the mind, how can this be more powerful than Mahaprasadam? Как мирская похоть, вожделение может конкурировать с силой, духовной силой Махапрасады? So we asked so many persons this question, but they could not give him a satisfying answer. И он стал расспрашивать старших разных, задавать этот вопрос, но никто не давал ему удовлетворительного ответа. So he heard that in Brajamandal, in the forest of Kamyavan, there one sadhu was staying. His name was Jai Krishnadas. Он прознал о том, что в Раджамандале, недалеко с Вриндаваном, в лесу Камьяване, жил Джай Кришна. His bhajan kutir is in Kadambakandi. I was there just about 48 hours ago. Расположено в Кадамбакандии. So it's in my mind. Я там был всего лишь несколько дней тому назад в одном месте, поэтому это все у меня еще на уме. So he went there to that place. Kadambakandi means a forest of beautiful Kadamba trees. They are very big. Their trunks are white, their leaves are green, and their flowers are like golden balls, like on a Christmas tree. Очаровательная роща, в которой растут кадамбовые деревья. Это очень такие огромные деревья с толстыми стволами, очень светлого цвета. И цветы у них, они похожи на теннисные, пушистые теннисные мячи, ярко-желтые, как с иголочками. Such a beautiful place. Это очень красивое место. In the month of Kartik, I will take you there. Если вы приедете на Раджамандал Парикраму, я вас туда возьму с собой. Yes, are you coming? Кто собирается? Yes, everyone. Все собираетесь. Make your ticket now, you have a very low price. Not a retrograde Mercury. Yes, after retrograde. После ретроградного Меркурия срочно выкупайте свои билеты, пока они дешевые. So, итак, он решил посоветоваться с этим авторитетным Джай Кришна Дас Бабаджи по поводу этого вопроса. There he went to that forest. И отправился в этот лес. And he asked his Шикша Гуру, О Махарадж, please help me. И спросил этого святого, Махарадж, пожалуйста, посоветуйте мне, что мне делать в этом? Though I'm living on the Mahaprasada of Govinda Dev for 9 years, but still my mind is disturbed by lust. How is it possible? Уже в течение 9 лет я питаюсь исключительно только пищей, предложенной в храме божествам, а до сих пор меня терзает похоть. Что происходит со мной? How can the lust be more powerful than Mahaprasad? Мне непонятно, как похоть может быть могущественней Махапрасада. So then, Jai Krishna Dasji Maharaj, he said, my dear boy. И Джай Кришна Дасиджи Махарадж сказал, мой дорогой сынок. You know that if you get a young tree that's still green and cut it. Ты знаешь, если ты срубишь молоденькое дерево. And then you soak it in water. Юное дерево и замочишь его в воде. And then you put it in fire. Потом бросишь в огонь. Will it burst into flames? Оно разгорится там в пламени. No. It will not burst into flames. Нет, оно не разгорит, не заполыхает там в пламени. Does that mean that fire has no power? Что это значит, что огонь бессилен? Does it mean that fire is not pure and doesn't have the power to burn? Значит ли это, что огонь слабый, что у него нет силы сжечь что-то? No. It means that after it will take some time for the wetness of the wood to slowly dry out, then when it becomes dry, then it will burst into flames. Нет, это просто значит, что дереву нужно время, чтобы высохнуть, чтобы эта влага покинула его, и со временем оно разгорится, там заполыхает тоже в пламени. So in the same way, your consciousness has been soaking in the material desires for millions of lifetimes. Аналогичным образом, твое сознание, оно уже настолько промокло в мирском, всем мирском за миллионы жизней, So, пропитан вот этим мирским сознанием. Mahaprasad is very powerful. И да, Махапрасад, он очень могущественный. But you have to very carefully practice your sadhana every day and dry out. Но ты должен сам подсохнуть от вот этого, от всего мирского и каждый день старательно совершать свою духовную практику. Анья виласта сумьям гьяна кама динавритам анукульена криштану шмам бхакти уттама. Gradually the анья вилас will slowly go away. And then, when you are steady in your practice, then ultima bhakti will appear.
Просто нужно совершать старательно повседневную практику, постепенно, постепенно за годы все эти привязанности мирские, личные амбиции, какие-то свои корыстные желания, они отступают, и пламя чистого бхакти загорится в сердце. Then you'll experience the power of Харинам. И тогда ты почувствуешь силу Харинамы. Then you'll experience the power of Бриндаван Дам. The holy places. И в таком состоянии ты уже ощутишь мощь святого имени, ты ощутишь мощь духовного места, святого места Вриндаван Дхамы. Then you will experience the power of Махапрасада. И тогда ты уже ощутишь мощь Махапрасада. When Chaitanya Mahaprabhu, just smelling Махапрасада, he used to begin to cry and he could hear the sound of Krishna's flute. Chaitanya Mahaprabhu, просто вдыхая аромат духотворенной пищи Махапрасада, он начинал чувствовать аромат Шри Кришны, начинал плакать. Когда он вкушал Махапрасада, ему казалось, что Кришна что это поцелуй Кришны, вот эта пища. Махапрабху был в настроении радхи. So, the holy dham of Vrindavan, the holy name, Mahaprasadam, all the activities of bhakti, they are so powerful. Все связанное с Господом и с преданным служением Ему, оно все одухотворенное, но трансцендентное. Место, в котором был Господь, пища, предложенная Ему, Его имена. But we have been soaking in the soup of material desires for so many lifetimes. Но мы в течение стольких миллионов жизней варились в супе материальных желаний бесконечных, мы настолько пропитаны этим. You have become like a rasagula of Maya rasagula. Как эти пончики, вымоченные в сиропе материальной иллюзорной энергии. So it will take some time to dry out. Мы пропитаны этим сиропом. Then you can experience the divine power of all the practices of bhakti. Поэтому неудивительно, что занимает много времени, чтобы все это выжать из себя, всю эту скверну. И тогда в очищенном состоянии мы прочувствуем уже во всей полноте вот это удивительное влияние практики бхакти. He said, so as long as you're in this stage of preliminary practice, in fact, throughout the stage of sadhana, you should be very careful. И Джай Кришна Махарадж сказал юноше, поэтому ты должен быть очень бдительным в своей духовной жизни, со своей духовной практикой. And he gave the example of Chaitanya Mahaprabhu's the teaching. Он сказал, пока ты не достиг совершенства, ты должен быть очень осторожным. Perhaps you know. И процитировал Чайтанью Махапрабху. That Raghunath Das Goswami was from a very wealthy family, but he left his home and came to practice bhakti in Jagannath Puri. And while he was staying there, his father was sending him money. And then with this money, he was buying Jagannath Mahaprasad. Он припомнил историю. Юный Рагунат Дас Госвами, когда он оставил, ушел из дома, оставил жену, родителей и стал отреченным монахом. Он жил в Джаганатхапуре, но отец его был очень состоятельным. Отец продолжал посылать ему деньги туда. But питание. After some time, he refused to accept any money from his father. В течение какого-то времени он питался на эти деньги, которые посылал отец, но позже он отказался от помощи отца. When Chaitanya Mahaprabhu heard this news from his secretary, Sarva Damodara Goswami, Mahaprabhu was very satisfied. И когда Чайтанья Махапрабху узнал об этих новостях от своего секретаря, он был очень доволен. He said, Вишаира анакайла малинхойман малинманохойнахи Кришнарасмаран. It is good that he doesn't accept any money from his father anymore, because if you accept the grains, food, which is paid for by a materialistic person, then their materialistic consciousness will contaminate your mind and you will not be able to become absorbed in remembering Krishna without any interruption. Чайтанья Махапрабху порадовался за Рагхунатха Дас Госвами. Он сказал, это замечательно, что он перестал принимать материальную помощь от своего отца. Потому что отец его материалист, обыватель. А если мы питаемся пищей, оплаченной материалистом, каким-то спонсором, то мы тут же оскверняемся, мы берем на себя карму, сознание этого человека и полностью оскверняемся. И в оскверненном состоянии мы никак думать о Кришне не сможем. Никакие духовные мысли в наше сознание не придут. So then Raghunath Das Goswami,
he used to sit outside the Jagannath temple and wait there begging for any pilgrims coming out to give him something. И позже, уже отказавшись от финансовой поддержки отца, Рагунат Даскасвами просто садился у храма с плошкой, и паломники приходили туда, верующие, и они что-то жертвовали, что-то давали. So then he thought, oh, I'm not doing this anymore. I feel like a prostitute waiting for a customer to come. И через некоторое время он подумал, что это для него неприемлемо. Он подумал, я чувствую себя какой-то проституткой продажной, что я сижу тут в надежде, что очередной клиент может придет и что-то кто-то мне даст. Это... Oh, maybe this next person will give me something. И начинаю вот смотреть по сторонам, думаю, может вот этот сейчас прохожий даст что-то, может этот. Or maybe this one. А может вот этот. Like this. So he decided to give this up. Он решил, нет, это совершенно не дело, не буду так жить. So then he went to the drains outside the kitchen. И позже он уже просто ходил к водостокам кухонным. And some rice from the kitchen of the Lord Jagannath was washed out in the drain there. And cows used to come and eat. Это огромная кухня при храме Господа Джаганната. Из водостоков часто вытекал промокший старый рис, что-то коровы приходили там тоже питаться из этих водостоков. Whatever the cows would not eat, he would pick that and then wash it, and then he would pray. И он давал коровам первым выбрать, что они хотят скушать из этих водостоков, и то, что они считали нежеланным для себя, что оставалось уже сгнивший рис, он вот туда доставал, промывал и молился. A verse of Srimad Bhagavatam. Он произносил стих из Шримад Бхагаватам. Атманам чедвиджаният парам гьянам даудуташая. If my heart is actually pure and I have transcendental knowledge that I am not this body, then for what purpose am I trying to enjoy this food and nourish this body like a bhojji? И он стоял, держал в руках этот испорченный, никому не нужный рис и порицал себя. Он говорил, если я действительно просветленная личность, если я не понимаю, что я не есть это тело, почему я как сибарит, какой-то распутник, продолжаю насыщать себя вот этими явствами. And then, criticizing himself, condemning himself, he would eat a few morsels. И порицая себя таким образом, он кушал несколько вот этих зернышек риса. This is his divine vairagya detachment. Вот это было проявлением его уже сверхчеловечной такой вайраги, отреченности. You cannot imitate him in the lower stages. Такой уровень невозможно имитировать искусственно, находясь на более низком. Because in his meditation he has a vision of Goloka Vrindavan, he wants to be there. And so he condemns himself when his consciousness is still experiencing this body. And he's thinking, why am I nourishing this body? Потому что он уже одной ногой в этом мире, одной ногой в духовном мире, он видит духовное измерение Господа, и он поэтому ругает себя, почему я держусь за вот эту плоть, почему я продолжаю подкармливать это тело, когда я должен быть там. When Chaitanya heard about this, he went there. И Чайтанья Махапрабху, узнав о том, каким образом стал жить Рагунат Дас Госвами, он тут же отправился одним утром туда, к этой кухне. When Рагунат was about to take a bite, then Махапрабху snatched it from his hand. И он отследил там, как Рагунат тянется к этой канаве, собирает рис, и перед тем, как Рагунат успел положить этот рис в рот, Махапрабху схватил его за запястье, вырвал у него немножко риса и съел его первым. He said, oh, Рагунат, why didn't you invite me? Сказал Рагунат, тебе не стыдно, что ты тут в одиночку кушаешь? Ты почему меня не пригласил? Every day I taste different varieties of delicious Mahaprasadam of Lord Jagannath, but I've never tasted anything so nectarian as this. You keep it all for yourself. Я довольствуюсь ежедневно разнообразными блюдами из кухни Господа Джаганната Махапрасадам. Там все вкусно, но я никогда ничего такого вкусного не ел. Почему ты там сам это все себе припас и не делишься ни с кем? So Рагунат Дас Госвами was in a very elevated stage. Рагунат Дас Госвами это вот этот идеал вайшнава, он был на очень-очень высоком уровне духовного развития. Attained bhav. Он достиг уже уровня духовной любви бхавы. We know he's eternal associate, but he's also having the pastime of slowly progressing. Мы знаем, stages of Nishtha, Rucha, Sakti. Что он вечный спутник Господа, что он пришел из духовного мира, но все же он пришел сюда, чтобы дать нам наглядный пример того, как нужно духовно развиваться, как проходить все
поочередно этапы духовного развития. Now, come back to our story. Давайте вернемся к нашей истории. Джай Кришна Дасти Махарадж. He was old sadhu. He was instructing that young Krishna Das. И пожилой вот этот вайшнав Джай Кришна Махарадж, он давал наставление этому юному вайшнаву. He said, look, actually, Ravana's Das Goswami, he was taking Jagannath Mahaprasad, but Chaitanya Mahaprabhu said, because it was paid for by his father, who was in illusion, who was materialistic. Therefore, if he will take even the Jagannath Mahaprasad, then his mind will become contaminated because it was paid for by a worldly person. И Чай Кришна Дасджи Махарадж, он сказал ему, вот видишь, посмотри, Равана Даска с вами питался исключительно Махапрасадом Господа Джаганнатха. Но все равно Махапрабху сказал, из-за того, что за этот Махапрасад заплатил отец своими деньгами, отец-обыватель, то все равно сознание оскверняется, несмотря на то, что он питается одухотворенной пищей. So, in the same way, you are staying in the Govindaji in Jaipur, and the money to pay for the offerings to Govindaji is all coming from the king, and the king is a materialistic person. И я сказал, вот давай рассмотрим твою ситуацию. Ты живешь при храме, ты питаешься Махапрасадом Радха Говинды, но кто поставляет еду, кто платит за этот Махапрасад? Царь. А кто царь? Он обыватель, он материалист. So, although this is Govindaji's Mahaprasad, because you're in the early stage of bhakti, you are not experiencing the power of the prasadam, and because it's paid for by a worldly-minded person, his material desires are coming in your mind. Итак, ты питаешься Махапрасадом, и Махапрасад могуществен, но ты на таком раннем состоянии духовного развития, ты еще слаб и осквернен. Ты не воспринимаешь полной силы Махапрасада, но из-за того, что деньги царь платит за этот Махапрасад, то есть ты питаешься за его счет, а он обыватель, и поэтому его все мысли грязные или там вожделения переходят в твое сознание. So then he said, but oh, Gurudev, if someone gives me Govindaji's Mahaprasad, and I say no, then I make offense, and if I take it, then I'll have the sexual desires. So whichever way I go, it seems like I cannot make progress. What should I do? И этот юный вайшнав, он почувствовал замешательство. Он сказал, Гурудев, а что мне тогда делать? Я в растерянности. То есть, если мне кто-то предложит Махапрасад, как я могу отказаться от Махапрасада, духовной пищи? А с другой стороны, я обречен, если я скушаю этот Махапрасад, я буду страдать от вожделения. Что мне делать? So then, Jai Krishna Dasti Maharaj, he said, let me tell you a story, a history. It will help you understand what to do. И Джай Кришна Дасджи Махарадж сказал, давайте я расскажу одну историю, которая поможет тебе сделать правильный выбор. He said, oh, about more than 200 years earlier, that is just after Rupa Sanatana and the six Goswamis of Vrindavan had left this world. И он стал рассказывать историю о поколении, которое жило после того, как Рупа, Сананда и Госвами ушли из этого мира. There was a guru who used to do Harinam Sankirtan through the streets in Bengal. И он рассказал о гуру, который проводил нам Санкиртаны по улицам Бенгала. So he had many disciples. У него было очень много последователей. And they had flags. У них были флаги. And banners. Баннеры. And they used to go dancing through the streets. И все вместе они пели, танцевали на улицах. Oh, and they were weeping. Они даже плакали. They were rolling on the ground. Катались на земле. Their hairs were standing on end in ecstasy. Волосы от экстаза становились дыбом на теле. They were experiencing the Prem Prayojan Sankirtan that was inaugurated in this world by Sisi Gornita. Они плавали в океане нектара, блаженства от этого Нама Санкиртана, совместного воспевания святых имен Господа. Hare Hare Namo Krishna Yadavaya Nama. Gopal Govind Rao Sri Maru Sudha.
Like this for many hours. Если много часов напролет вы будете так петь, then, if you are in the pure sadhu sangha, the nectar of love for Krishna manifests in us. Если вы находитесь рядом с возвышенной личностью или возвышенными личностями, то вы почувствуете сразу, как любовь к Кришне пробуждается в сердце. After you dry out, when you dry out. После того, как вы подсохнете чуток. So, they were going through one village. Эти вайшнавы, они проходили, шли по одной деревне. In that village there was a very young and beautiful prostitute. А там жила одна очень красивая куртизанка, известная местная. And she was on the balcony of her residence, and she was looking down in the street and seeing all the devotees for many hours dancing around in circles and crying. Эта девушка легкого поведения, она стояла на балконе и с любопытством смотрела на эту огромную толпу людей, которые со слезами на глазах, с улыбками на устах, они много часов напролет пели, плясали. So she was very moved by this. И она была тронута увиденным. So she could not stop herself, and she came down from a balcony, and she went out into the street, and she began to roll on the ground in the dust where all the Vaishnavas were dancing. И она была настолько тронута вот этим происходящим, что какая-то вот сила непонятная ей потянула ее повлекло к ним, она сбежала, сошла с балкона, спустилась и бросилась к тому месту, где танцевали вайшнавы и стала кататься в пыли их стоп на земле. Transcendental dust of the holy dam. Трансцендентная пыль вот этого святого места обладает мощной силой. It is looking at you. Вот эти пылинки, они смотрят на вас. And if there's some sincerity, some mood of surrender, you be blessed by the dust of the dam. Они живые, вот они наблюдают за теми, кто идет мимо, если видят искренность в сердце, то они дарят вас своей милостью. By the touch of that dust, some vairagya, some detachment began to appear in her heart. И вот она, вот от прикосновения этой пыли, она почувствовала какое-то отвлеченное сердце, стало вайрагья появляться. Her soul began to wake up. Душа стала просыпаться. Ah, what am I doing in this world? Она задумалась, а чем я вообще занимаюсь в жизни? Everything here is like a dream. Что это вообще за жизнь? Этот мир, это все мираж какой-то. I have wasted my life. Столько времени в жизни уже потратила. So then she was crying and she fell at the feet of that guru. И она разрыдалась, она бросилась к ногам этого духовного учителя. He said, "How can I help you?" Он спросил ее, как я вам могу помочь? She said, "I want to give all my jewelry. I have thousands and thousands of rupees worth of jewelry, and whatever money I have earned, I want to give everything to you, and you should serve the Vaishnavas with it." Она сказала, я хочу отдать вам все свои, у меня очень дорогие ювелирные украшения, очень много их, много денег. Я хочу все это отдать вам, ваше распоряжение, чтобы вы на эти средства служили вайшнавам. And I want to become your disciple. И хочу также стать вашей ученицей. He said,
I accept you as my disciple. Он сказал, я принимаю тебя своей ученицей. But don't give me these tools. Но украшения твои я не хочу. In Vrindavan, Rupa Goswami has established Govinda Dev there. Take all your jewels and give them to Govinda Dev. Она сказала, во Вриндаване живет Говинда Дев, которого установил Рупа Госвами. Я хочу, чтобы ты пожертвовала, все отдала этому храму Говинда Деву, все свои украшения. So then she was very happy. И она была счастлива. Because now she had shelter of Guru. Теперь она получила покровительство у духовного учителя. And also, whatever was the fruit of her work, though it was illicit work, but she could offer it to the deity of Govinda in Vrindavan. И она была счастлива, что у нее появилась возможность предложить плоды своей не очень достойной работы Господу. So she set off for Vrindavan. И она отправилась во Вриндаван. And when she arrived there with all her jewels in a bag, then she gave them to the Bhajari. И принесла туда эту огромную торбу со своими украшениями, и придя в храм, она отдала все эти украшения Bhajari. The Bhajari, knowing that who she was, how she collected the money for these jewels, he said, no, no, take it away. Но Bhajari по ее виду догадался о ее прошлом, о том, как, откуда у нее эти украшения, как она их заработала, и он так брезгливо сказал, забери это отсюда. So now she was broken-hearted. Не надо вот этого сюда класть, и она очень расстроилась, это прямо разбило ей сердце. And she took her bag of jewels, and she went and sat on the bank of Jamuna, and she was just weeping and fasting. И она отправилась тогда со всеми этой торбой с украшениями, села на берегу Ямуны, рыдала там и решила просто сидеть там и поститься. О, Говиндаджи! И она обращалась к Господу, Говиндаджи. I am so sinful. Ты такая грешница. You will not accept my service. Ты настолько падшая, что ты даже не хочешь принимать от меня служение. What is the use of staying alive? Вообще, зачем мне продолжать жить? One day, 2 days, 3 days passed. She was just crying and chanting the holy names. Так прошел один день, два, три дня. Она постилась, плакала, каялась и повторяла святые имена. So then at night, the Pujari, in his dream, he saw Govinda. И во сне вдруг одной ночью Пуджари увидел Говинду. Кришна said, hey, go and tell that lady, she's on the bank of Jamuna, to come here and give me all of her jewels. И Кришна сказал Пуджари, слушай, сходи туда на берег Ямуны, к этой даме, к этой девушке, и скажи ей, чтобы она мне принесла все свои украшения. Then you should, with these jewels, you should buy so much of boga, food, and offer it to me, and I will take the prasad. I'll take that. И ты потом продавай все эти украшения, и на эти деньги покупай еду и предлагай мне, и я буду кушать ее. Это будет прасада. So then, and also, you should bring her to the temple and let her do my abhishek, bathe me and decorate me also. И не только пригласи ее сюда в храм, а также дай ей возможность послужить мне, пусть она проведет мне абишеку. So just as she was there crying and about to die, then the Pujari came and said, oh, you are so fortunate, please come, come, Govinda Dev is calling you. И девушка, она уже сидела там в таком обреченном состоянии, безысходности, уже просто готовая к смерти. И в этот момент прибежал Пуджари и говорит, о, вы такая удачливая, Говиндаджи призывает вас, пойдемте со мной в храм. So then, the Pujari, the priest, brought her into the temple, and she bathed Govindadev, she did abhishek and decorated him, and she was very happy. И священнослужитель тогда завел ее в храм и дал ей возможность омыть божество и нарядить его. Then the Pujari went to the market, and there he was buying so many different ingredients with the jewels. И он сходил на базар и уже бартером в обмен на украшения накупил множество всяких продуктов. And then he cooked and made a huge feast. Приготовил там обильный пир. And then he invited all the devotees of Brajmandal to come and take the feast of Govindadev's Mahaprasad. И созвал всех вайшнавов дамы на этот пир. Prasada Govindadeva. So there were many, many renounced persons just living alone in the forests here and there. They used to come together for kirtan and go away and chant alone. И в те времена в той местности жило много отшельников. Они жили в уединенном месте, собирались вместе только попеть киртан, прославить Господа и опять уходили в уединение. So
They were all invited and they came to the temple of Govindadev and everyone had a huge feast. На этот пир пригласили всех, и поэтому все эти отшельники, монахи, все пришли почтить Махапрасада. So then, afterwards in the night time when they took rest. Ночью, когда уже все спали, then all those renounced persons. Все эти отреченные личности. Experienced the swapna dosha. Которые очень строго годами соблюдали целибат и испытали непроизвольное выделение семени ночью. Understand swapna dosha. Yeah. They lost their vital energy on the earth. Потерю очень важной мужской энергии произошло непроизвольно. So it was very shocking for them. И для каждого это было полным шоком. Yeah. When they woke up, they spoke to each other, and they all had the same experience. И позже они, когда они пообщались друг с другом, они посоветовались, поделились друг с другом, и каждый узнал о том, что это произошло со всеми, всеми, кто покушал на этом пире. So then they decided, we must have all, we will eat that feast. И все догадались, что единственное общее звено, единственное пояснение тому, что произошло с ними, то, что они пообедали на этом пире. Where did that feast come from? И они стали тогда узнавать, кто оплатил это, кто был спонсором этого пира. So then all those devotees, все эти расстроенные вайшнавы, они поприли туда в храм, пошли пожаловаться этому пуджари, чтобы он объяснил. There was a big crowd of them. И огромная толпа пришла туда в храм. And they were quite upset. И все были очень такие расстроенные и разгневанные. О, пуджари! Пуджари, please tell us who has sponsored the feast. Будь добр, расскажи нам, кто проспонсировал этот пир вчерашний. Is it urban? Finally got the courage. Он набрался храбрости. You know that lady? Вы знаете, та девушка из Бенгала? She used to be a prostitute. Она раньше была вот куртизанкой. Not anymore. Но она больше не куртизанка, она уже завязалась этим. So then they became more upset. Они вообще озверели, услышав об этих новостях. He said, they said, what are you doing? You took all the money from a prostitute, then invited us to have a feast. Они сказали, ты что, совсем рехнулся? Ты взял деньги у проститутки и решил накормить нас за счет ее? Whose crazy idea was that? Чья это глупая идея была? Вообще кто додумался до такой ереси? They said, Govindaji. I had a dream, he told me, this is what he told me what to do. Что я могу поделать? Он пришел ко мне во сне и сказал, что я так должен поступить. They didn't know what to do. Тогда дяденьки не знали, что сказать. Because I couldn't get angry with Govindaji. Они же не будут порицать Говиндаджи или еще его ругать. But they were very upset. Но все равно все были очень-очень расстроены. So they all went to the same place on the bank of the Jamuna. Пошли тогда на берег Ямуны. And they were sitting and chanting and crying. И сели там, плакали, воспевали святые имена. What can we do? Они думали, что нам теперь делать? For 3 days they were fasting also. И решили поститься 3 дня напролет. Then at night, when they were asleep, all of them that were there asleep, they saw Govindaji. И вот через 3 дня, в ту ночь, когда они заснули, каждый из них во сне увидел Говиндаджи. And having the darshan of Govindaji, all of them together, they said to him. И во сне каждый, увидев Говиндаджи, сказал ему. How can we stay alive? Что нам теперь делать? Как нам жить? If we don't honor you, Mahaprasadam, then we make offense. Что делать теперь? Мы, если не почтим, откажемся от твоего Махапрасада, это будет оскорблением. But if you take the boga, which has been paid for by the prostitute, and then we take it, then our dharma will be ruined also. А ты что делаешь? Ты принимаешь подношение от проститутки, мы кушаем этот пир твоего Махапрасада, проплаченный ей, теперь мы взяли на себя ее карму. So then, Govindaji smiled. Govindaji улыбнулся в ответ. Don't be angry with me. Скажу, на меня не надо гневаться.
I didn't tell you to take the feast. Я же не просил вас кушать этот пир. I can digest what you cannot digest. Я могу это переварить, а вот вы это другое дело. Krishna is like the sun. He can digest unlimited sins. Krishna подобен солнцу. Он может переварить бесчисленное количество грехов и скверны. Because I was very satisfied. Мне все было вкусно, у меня все в порядке. Because I have very strong digestion, but I didn't tell you to eat it. У меня сила пищеварения очень мощная, поэтому вас я не приглашал на этот пир. So then he said, but we cannot make offense to your Mahaprasadam, what can we do? Они сказали, а как, мы же не можем отказаться от твоего Махапрасада, как нам надо было поступить в такой ситуации? He said, you just take a little bit. Он сказал, вам надо было немножко попробовать, капельку. To respect. Просто ради почтения. And then you will not be offended. И все, и тогда бы на вас это так не повлияло. But if you take up till here. А вы наелись по полной программе. Then look what happened. Ну вот, теперь результат. So then, they understood. Они поняли. That the pure persons, those who are doing sadhana, что чистые личности, очень духовно мощные личности, которые совершают садхану. But they are giving in faith to the, with faith to the Lord. И они жертвуют что-то Господу. And cooked by devotees and offered by devotees, and then you can take it will not be a problem. То есть они поняли урок. Если чистая личность жертвует что-то для Господа и преданные готовят это, преданные предлагают Господу, и вы почтите такую пищу, то это будет вам только на пользу. But while you are still in the stage of sadhana, if you accept the money and donations and everything from worldly-minded persons, then it will affect the consciousness. А если вы сами еще на шатком уровне находитесь, духовно не крепкие, вы принимаете финансовую поддержку от других, питаетесь за их счет. У вас такие спонсоры, которые все равно подвержены влиянию иллюзий и обывательства, то вы не переварите их карму, то есть вы возьмете на себя их сознание, их карму со всеми последствиями. So Prahlad Maharaj said, Guru Sursusraya Bhaktya Savalada Panenacha Sangina Sarubhaktanam Ishwararadhanenacha. One should be under the guidance of Gurudev, offer everything to Gurudev, and what Gurudev is giving, accept that. Поэтому Прахлад Махарадж говорит, что нужно быть под полным покровительством духовного учителя и полагаться на него. То, что он нам выделил, мы принимаем, а со стороны мы ничего не берем. And also, Madhukari is a nirgun. И также вот этот процесс Madhukari, собирания подаяний, он нирgun. It means the renounced persons. Что делают отчельники, отреченные личности? If they'll go begging, not a whole meal, only a little bit here and there, like a bumblebee just takes a little from each flower, then this is nirgun. They can offer that to Krishna and they'll not be any adverse reaction. То есть поведение, что отшельники, отреченные делают, они идут от дома к дому, человеку берут по капельке, немножко от каждого пищи. То есть немного в одном месте. Это подобно тому, как шмель с каждого цветочка берет по пылинке. И вот такая практика поведения, это ниргун, они не берут никакие кармические реакции. Это позволительно и это совершенно безопасно для них, для их сознания. So we see our six Goswamis, they used to maintain themselves by Madhukari, this process. И вот мы знаем, что наши шесть Госвами, они жили посредством вот этого собирания подаяний в стиле Madhukari, то есть по крошечке от многочисленных людей. And those devotees, the householders, who are maintaining themselves by their honest work, then also they will not be contaminated. Ну и те, кто не является отреченными личностями, те, кто живут в семье, в мире, но если они источник заработка это достойный, честный способ, то тоже они не будут подвергаться никаким дурным влияниям. But danger comes if someone renounces, then where will I get my food, and then becomes dependent on a materialistic person. This is the danger. Опасность возникает, когда человек решает отречься, а потом думает, а кто меня кормить будет? И начинает себе выискивать какого-то спонсора, обывателя, и живет за его счет, и будет страдать, потому что будет брать всю его карму, все дурное сознание на себя. So, Mahaprasad is powerful, the holy name is powerful, the holy dharma is powerful, all the activities of devotion, they are extremely powerful. Поэтому еще раз нужно понимать, что все связанное с Господом, его имена,
пища, предложенная ему, пребывание в святых местах, в которых был он, все это обладает непостижимой силой. But at first we'll have to be completely under the shelter of Gurudev and try to render devotional service under his guidance. Slowly, slowly we become purified, and after that we can experience these transcendental nectars. Но в слабом состоянии, в своем шатком, мы никак не сможем воспринять в полной мере или даже в частичной мере силу этих духовных субстанций. Поэтому самое важное — это получить духовное покровительство, получать духовную подпитку, силу от духовного учителя, активно служить духовному учителю, возвышенным вайшнавам, и крепнуть духовно. Постепенно мы начнем ощущать. So, Sri Krishna instructed Uddhav. Шри Кришна дал наставление Удхаве. Эйвам гуру басна яйка бхактя видья кутрейна шитейна дхира вивриша дживашая апраматаха сампаджа чапманам атача джасрам. It means, in this way, one should engage in upasana of guru. Кришна сказал, таким образом человек должен поклоняться духовному учителю. Upasana means rendering service under the guidance of the spiritual master. Upasana — это совершение преданного, это активное совершение служения под руководством духовного учителя. And upasana means performing guru puja also, formally by offering arti to the spiritual master. Также upasana — это более формальное поклонение духовному учителю, провождение арти. Why? Тоже под его руководством. Because when we fix our mind in remembrance of a person whose mind is pure, our mind becomes pure. Потому что когда мы думаем о том, у кого чистый ум, то наш ум тоже становится чистым. Patanjali has said, vita raga vishayam vachitam. By meditating on a person who is free from the attachment, that then your mind also becomes free from attachment. Патанджали учит, что если вы медитируете на личность, которая свободен от привязанности, то вы этим самым тоже освобождаете свое сознание от привязанности. Айчай гусай коричана бандан, джахавите вигнанаша авишта пуран. When we offer prayers and we bow down to great personalities like our Gurudev, Rupa Goswami, Sanatana Goswami, then Javite Bigna Nash, all internal obstacles become destroyed and our spiritual desires are fulfilled. Поэтому так важно думать о святых, молиться святым, когда мы думаем о своей Гуру Парампаре, о духовном учителе, о возвышенных вайшнавах. Они полностью чисты и безупречны, их сознание безупречное. Мы тоже освобождаемся от скверной и материальных привязанностей. So, Evam Guru Basna Yaika Bhaktya, having one-pointed devotion to the spiritual master, vidya kutareina shitaina dhira, by this service you will sharpen the axe of vidya, knowledge. И Кришна говорит Удхаве, что ты заостришь свой топор видьи знаний посредством направленного, сфокусированного служения духовному учителю. You have heard that this body is made of the five elements: earth, water, fire, air, ether. Вы, наверное, слышали, что физическое тело состоит из пяти грубых элементов: элемента земли, воды, воздуха, огня. It's animated by the prana. И тело, оно само грубое, мертвое, но оно оживает благодаря тому, что в нем движется прана. And this prana is the interface between the physical body and the astral body, the mind. И вот эта прана, дыхание, это как раз буфер между душой и плотью. And this psychological body, interface, mind, intelligence, ego, and chitta. То есть, извините, между грубым телом и тонким телом. Тонкое тело состоит из ума, разума, ложного эго и читты. But your atma. Но мы не есть даже тонкое тело, потому что мы атма, душа. You are the soul beyond the gross physical coverings and subtle covering also. Потому что душа тоньше грубого тела, тоньше тонкого тела. Это совершенно иная субстанция. So this knowledge you have, but it's not clear. Поэтому вот это знание, которое мы имеем, оно нечеткое, оно расплывчатое, неясное. You have heard it, you understand something. Вы вроде слышали что-то. But it's not clear. Понимаете что-то, но все равно нет ясности этого понимания. So, Evam Guru Pasna Eka Bhaktya Vidya Kutreina Shitaina Dhira,
by being very patient and engaging in the service of the spiritual master, then the edge of your axe of knowledge will be slowly, slowly become very sharp. И как заточить в это лезвие своего топора этого знания? Нужно набраться терпения и сфокусированно служить духовному учителю. Vivrishya jivasa apramataha. Then apramataha, very, very attentively, with that axe of knowledge, vivrishya jivasa, you can cut your soul away from your astral body. Просто заточив этот топор, потом очень внимательно можно обрубить связь между душой и тонким телом. Sampadya chatmana matacha jasram, and take complete shelter of the Lord Sri Krishna in your heart. И принять полное прибежище у Господа, который находится в сердце. And now you can serve Him. И тогда уже можно служить. Without any upadi, without identification with the body and the mind, your soul can serve Krishna. И в таком уже освобожденном состоянии душа может служить непосредственно Богу, Кришне, потому что она уже не отождествляет себя ни с тонким телом, ни с грубым телом, so, без всяких ярлыков отождествлений. Sampadya chatmanam atacha jasram. When you have attained the shelter of Krishna, then this axe of knowledge you can put it down, give it up. А когда вы уже обрели Кришну, возможность служить ему, то этот топор этих знаний можно отложить в сторону, он уже больше не нужен, не актуален. No need of this step again. Уже вот эта философия тогда не нужна. Now spontaneously you can serve Krishna. Потому что уже есть возможность спонтанно служить Кришне. So this is the process of Bhakti. Вот это процесс Бхакти. Being the anugacha under the guidance of your spiritual master. Быть под руководством своего духовного учителя, следовать во всем его наставлениям. And serve with strong faith. И служить с полной верой. Don't have any doubt. Без всяких сомнений. And be patient. И очень важно набраться терпения. After some time, when the wetness of the contamination of worldly desires, this begins to evaporate. Then we can experience the divine nectar of bhakti. Что честно надо признать, что это вся задержка вызвана нашим невысохшим состоянием. То есть потому что все это сознание и мощи бхакти придет, когда мы уже более-менее очищены. If a living in the Brahma Vaivarta Prajnati said, if a living entity will give up the shelter and the guidance and the service to his spiritual master, at once his mind will become wicked. Брахма Вайварте Пуране говорится, если человек уйдет от своего духовного, то есть покинет покровительство духовного учителя, его ум тут же превратится в какого-то злодея. And he'll become attached and entangled in worldly activities. Человек станет полным негодяем и тут же вовлечется в какую-то жуткую мирскую деятельность. So all perfection comes. Yasya prasadat bhagavat prasado. Yasya prasadat nagati kutopi. By the mercy of Gurudev, one attains the mercy of Krishna, and without the mercy of Gurudev, we cannot attain any auspicious destination. Потому что все благополучие, все благо, весь успех приходит благодаря милости Гуру. Что по милости Гуру мы можем обрести милость Кришны, а без милости Гуру мы вообще ничего не достигнем. So then, hearing these things that Bhatta Krishna does. И услышав все эти наставления, эти истории из уст пожилого садху, Бхатта Кришна дас. He decided to give up doing the service in Jaipur. Решил отказаться быть священнослужителем в храме. And being dependent on the donations of the king. Он решил, что больше он не хочет служить в храме и зависеть от царя. And he went to place Domanban, very close to Nandagaon. Он вернулся обратно в Враджамандалу и поселился неподалеку с деревни Нандаграм. And he was chanting Harinam and living by doing Madhukari, like a bumblebee begging something. И время свое проводил, он посвятил воспеванию Харинамы и понемножку собирал у местных жителей еды. Very soon he became Siddha perfect. Очень быстро он достиг совершенства. And, he's a Shiksha Guru. His Shiksha Guru. I want to tell you about his Shiksha Guru. Также хочу рассказать вам о его Shiksha учителе. He was staying there in the forest chanting the holy names. Кришна Тазбаваджи, он продолжал жить в этой Кадамбовой роще. He became very old. Он уже состарился. And the local children, they used to come
And they used to throw berries at him. И местные подростки, дети, они постоянно приходили, беспокоили его, бросались какими-то ягодами в него, там что-то дурачились. I'm trying to do bazin here in Kamivan, close to Bimalakund. And but these children keep coming and disturbing me. I'm going to leave. И он уже устал от этого поведения детей. Он подумал, я стараюсь серьезным делом заниматься баджаном, и дети мне все время покоя не дают. Переселюсь я отсюда, не буду я тут. So when he was about to leave, the local people came to him and said, "Oh, Maharaj, Maharaj, please don't leave. It will be very inauspicious for us if you leave our Kamyavan." Он решил покинуть эту деревню, но когда местные жители увидели, что он уходит, они перепугались и стали просить у него прощения, говорили, пожалуйста, не покидайте нас, это будет очень неблагоприятно для нас всех. We'll make for you a very nice hut in the forest where no one goes, and you can be. You can do your bhajan there, you can close the door, no one will disturb. Мы предоставим вам все необходимое, мы построим вам избушку в лесу и там дверь с замком, чтобы можете запираться там внутри, и никакие дети вам не помешают там. So then he thought they are bridge basis. Он подумал, residents of the town, жители, I should not upset them. Святого места, Праджабаси, их не надо расстраивать, поэтому лучше so закрыть. Они построили ему такую хижинку там в Кадамбаканде, в этой роще. Staying all day and night, he was chanting the holy names. И он стал там жить днем, ночью напролет, он повторял имена Господа. And in his heart, he was seeing the beauty of Krishna's lila. И в сердце он созерцал прекрасные игры Господа. But he wasn't satisfied. No, этого ему было мало. Why? Почему? You know, Satyavad Rishi, he said. Знаете, Satyavad Rishi сказал. That Manasa Virasta Malam Lakshilabai. Oh Krishna, I just want to see you in my heart. Satyavad Rishi сначала молился, О, Кришна, позволь мне узреть тебя в своем сердце. But after seeing Krishna in his heart, then he, in this verse, he said, Oh, no, I want to see you with my eyes. Но после того, как Кришна исполнил его желание и явил себя в сердце, после этого Satyavad Rishi сказал, теперь я хочу тебя воочию увидеть, мне этого мало тебя видеть в сердце. Because if you see Krishna in your meditation, there's some little Aishwarya bhav in that. Потому что когда видишь Кришну в медитации, там присутствует такое какое-то Aishwarya. You know, Mother Yashoda, she never thinks, oh, I'll serve Krishna in my meditation. Но мама Яшода никогда не думает, сейчас сяду, погружусь в медитацию, буду служить Кришне. She wants to take Krishna in her lap and give breast milk. Нет, она хочет усадить Кришну на колени, накормить его молоком. Directly. Хочется служение делать непосредственно. So in the stage of bhav, devotee sees the Lord in his heart, but then he wants to attain prem. Only by prem can one see Krishna directly. И когда преданный находится на уровне бхавы, он видит Кришну в сердце. Но что может дать даршан воочию Кришны? Это уже према. So one day he was sitting in his hut and he was chanting and crying. When will I ever attain prem, pure love? И уже вот в очень преклонном возрасте он сидел в своей хижине и рыдал. Но когда же я уже обрету чистую любовь к Господу? So then, outside he could hear some boys. И на улице он услышал какой-то шум, детские голоса. О, баба! И крики там, баба! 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 We are thirsty. Пить очень хочется. Please give us some water. Дай воды. So then he was, wow, those kids are coming. Он подумал, опять они меня нашли. Go away! Убирайтесь прочь! Don't disturb me anymore. Не смейте мне больше мешать. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. So then the boys outside, they said, Hey, Baba! Мальчишки не сдавались. What kind of bhajan are you doing? Что ты там? Какой bhajan ты там совершаешь? That your heart has become so hard like a stone. Что это за духовная жизнь, когда у тебя сердце стало черствым, как камень? That you will not even give one drop of water to
Uninvited guest. Что это вообще за духовность, если ты капли воды гостю не желаешь дать? So then he was thinking, oh. All right. Он подумал, ну, I'll give them a bit of water. Ладно, придется дать воды. So then he took his взял горшок. Корова is a clay pot with a spout. That the sadhus keep their water. Глиняный кувшин такой с носиком, и в котором обычно so then, важна вы держит воду. He picked up his carrot and взял кувшинчик и так. And he opened the door. Открыл, распахнул дверь. And when he came outside, he saw. И выйдя на порог, он увидел. Everywhere there were just hundreds of beautiful cows. Повсюду вокруг сотни очень красивых коров. Beautiful lotus eyes. Огромными глазами, подобными лепесткам лотоса. Humba, humba. Они так радостно звучали. And their bells were ringing. И колокольчики звенели на их шеях. They looked like snow. Они были белоснежными. So beautiful cows. Такие красивые вообще. And he saw lots of little boys running. И увидел много мальчишек там тоже пастушков. And they were dressed in different color silk. Все были очень нарядно, красиво одеты в разноцветные тюрбаны шелковые. And each boy was very charming. И каждый мальчик казался очень красивым. And when he looked at another boy, he seemed to be more beautiful than the previous one. Like this, and more beautiful. Each one was more beautiful than the next. Он удивился, потому что он смотрел на одного мальчика, он казался неописуемо красивым. Переводил взгляд на другого, тот казался еще более красивым. И так все, как на подбор, были красавцы. So then one of the boys came right up to him. Один из мальчиков бежал прямо к нему. Wow, I'm so thirsty. Give me some water. Сказал, я умираю от жажды, дай мне воды. И протянул ладони. He held his hands and he saw he could drink some water. Протянул горсть вперед, чтобы тот налил ему воды. Джай Кришнадас, he said, what's your name? Джай Кришнадас сказал, как тебя звать? Каная. А тебя зовут Каная. What's your name? А этого как зовут? The other one said, ты. My name is Дауди. Меня зовут Дауди. So in Brats, there's many cowboys taking care of cows everywhere. Kanaya and Dauji, these are the most common names. Но в Брате это самые обычные имена. Дауди и Каная среди пастухов. I often go into wandering in the farms in Brats. Часто, когда я хожу на разные фермы в Брате. And I talk to the farmers. Беседую с фермерами. What's your name? Как вас зовут? And they'll say, oh, Kanaya. Kanaya. Dauji. Меня этого Дауджи зовут. Балдев. Балдев. So he didn't think anything about it. И Джай Кришна даже не подумал вообще ничего об этом. So then he took the water. Взял кувшинчик. And the boy held out his hands like this. И мальчик протянул руки. And then he was looking at this boy. И он засмотрелся на лицо мальчика. And he was so beautiful, he felt even hypnotized. И казалось, что эта красота прямо гипнотизировала его. And the boy was also looking at him, and he was also hypnotized. А мальчик тоже в ответ загляделся на бабу. So then he was just pouring the water. И тогда вайшнав стал лить воду. And it was just going on the floor. Он лил ее мимо рук. Просто. The boy was just there, the water was just dripping on the floor. And they were just looking at each other. Мальчик стоял, таращился на этого саду. Саду смотрел, как завороженный на мальчика, а вода лилась мимо ладоней. So then the other boys, they began to laugh and clap their hands. А остальные мальчишки рассмеялись, стали хлопать в ладоши. And then they both came out from their trance. И они как вышли из транса. And realized, oh, we just poured water on the floor. Поняли, что пролили много воды зря. So then he began to pour the water into the boy's hand. Кришна стал наливать. He was drinking and he gave some more to another boy. В ладони мальчика тогда и дал воды другим тоже. So then the boy said to him, "Thank you so much." Мальчики поблагодарили его, сказали, "Спасибо вам большое." We often come to this forest, but no one ever gives us anything. Мы тут часто пасем коров, но нам никто ничего тут не дает. But you have been so kind to us. We want to come here every day. Но вы так милостивы к нам. Мы решили вас каждый день будем навещать тебе. So please have some refreshments ready for us. Так что пусть у вас будет запас продуктов для нас на каждый день. So then he напитков. So then he said no. И он сказал нет. And he picked up a stick. Схватил палку. He said get out of here. А ну-ка убирайтесь. And don't come back. И не
смейте мне больше докучать, не возвращайтесь сюда. Don't disturb me anymore. Не надо мне больше мешать. And then he went into his hut and зашел обратно в хижину свою, захлопнул дверь. So then he put down his water pot and his stick. Отложил палку, кувшин свой. Then he began to chant again. И стал повторять. Uddhav ji has said that no one can see the form of Krishna only when yoga maya, his lila shakti, manifests his form. Then you can see him. Вот он сказал, никто не может узреть Господа, лишь только когда его духовная энергия явит Господа, только тогда человек сможет увидеть его. But yoga maya also covers the awareness of the living entity that they never think that Krishna is God. Но когда это происходит, духовная энергия Господа, она покрывает, гипнотизирует самого человека, он не воспринимает Господа Господом, он не понимает, что это Бог. So even though he was chanting every day Hare Krishna and worshipping Krishna, when Krishna came, he did not even recognize him. И несмотря на то, что Джай Кришна в течение десятилетий повторял святые имена Господа, думал о Господе, созерцал его в сердце, когда Господь все-таки пришел к нему, предстал перед ним воочию, он не понял, что перед ним Кришна. Because the influence of yoga maya. Из-за того, что йога майя загипнотизировала его. So when he came back inside, then yoga maya began to lift. Лишь только когда он вернулся обратно в хижину, йога майя, влияние ее стало отступать. And he began to think. Он стал думать. Wait a minute. Так, а ну минуточку. Who was that boy? Кто это был? And his friends. И кто это был? And those cows. Эти коровы. They were not known. Они были необычными. And he quickly ran to the door. Он бросился обратно. And opened the door to see them one more time. К двери, чтобы еще раз посмотреть на детей. But when he came outside, no one was there. А когда он выбежал на улицу, там никого вообще не было. How could so many hundreds of boys and cows disappear in a moment? Как за минуту могли исчезнуть сотни мальчиков и коров? But he could smell beautiful fragrance in the air. Но он продолжал чувствовать удивительный аромат в воздухе. Like a mixture of sandalwood paste. Смесь сандаловой пасты. Агуру. Уда. And camphor. Камфоры. And kasturi musk. И мускуса. And mixed with the blue lotus flower. И аромат голубого лотоса. Krishna's fragrance is like a blue lotus flower mixed with chatusam, these four ingredients. Вот это Кришна пахнет как смесь ароматов голубого лотоса, уда, мускуса, сандаловой пасты. So he could smell this fragrance. He thought, was I dreaming? И камфоры. И он продолжал улавливать этот аромат, он подумал, мне это что, примерещилось все? And he looked down and he saw the puddle of water where he poured the water on the floor. No, it was not a dream. Посмотрел на землю, увидел лужицу, которая осталась там после того, как он пролил воду. And then he realized. И потом он понял. О, Каная. О, Каная. Krishna himself came with his brother. Кришна пришел навестить меня вместе со своим братом Баларамом. And all his sakas. И всеми своими друзьями. And I told him to go away and don't disturb. А я прогнал его и сказал, больше ко мне не приходите, не мешайте мне. And he began to cry. И тогда этот пожилой вайшнав разрыдался. Alas, alas. Сокрушаясь о содеянном. After some time he was crying. Он рыдал, рыдал долго. And then he saw Krishna again. Потом он снова увидел Кришну. I will come back tomorrow. И Кришна сказал, я завтра вернусь. This time I'll stay with you forever. И в этот раз я уже навсегда с тобой останусь. And then Krishna disappeared. И снова Кришна исчез. He thought, what is this? Он подумал, а что это значит? So then the next day he was sitting and chanting. На следующий день он повторял джапу, святые имена. And there was a knock on his door. Он слышал стук в двери. So he didn't want to get angry this time. Он решил не гневаться в этот раз. Открыл дверь. With high expectations. В надежде, так с улыбкой и испытывая такую надежду. But he was disappointed. Но он очень быстро разочаровался. There was just one old lady there. Просто увидел бабульку у двери. So the old lady said, Maharaj, I am very old now. Бабушка сказала,
And I cannot take care of my Gopal. О, Махарадж, вы знаете, я уже стала старенькая, совсем не могу ухаживать за своим Гопалом. I want to give him. Божеством, хочу вам его отдать. And she gave him the Gopal Ditya. И вручила ему это божество в руки Гопала Кришны и ушла. So then he was thinking. Он держал Гопала в руках. How can I serve this Ditya? Думала, как я буду этому божеству служить? I don't have anything. У меня ничего нет. But he kept him on the place for the altar. Ну, поставил его там на одну поверхность, на возвышение в хижине. And then at night in a dream, he saw that old lady again. Во сне ему приснилась эта старушка. And there, in front of his eyes, she turned into Brindade. И прямо перед его взором она преобразилась и стала Бриндой. Бриндае тласилияй, бриае кешавасача, Brinda Devi herself had brought Krishna to him in the form of Gopala Deity. Сама Бринда Деви лично принесла Кришну в форме божества Гопала Саштамбу Бабе. She said, "Don't be in any anxiety. Everything that you need for this service will come." И сказала ему: ты ни о чем не беспокойся, все необходимое для служения Кришне у тебя будет. And then she disappeared. И исчезла. So in this way, in the beginning of our spiritual life, таким образом, на начальных этапах нашей духовной жизни, we cannot understand what the future will hold. Мы вообще ничего не понимаем и не знаем, что ждет нас в будущем. And it may seem that for many years you are chanting and hearing. But you're not realizing anything. И может показаться, что столько лет вы посвящаете себя практике, и вроде повторяете, слушаете столько, ничего не осознаете, ничего не происходит. But step by step, такого волшебного. The wetness of the being soaked in the mature existence, this wetness is drying away. Но нужно понимать, что за эти годы, что происходит процесс, вы сохнете, испаряете из вас вся эта мирские вот эти самскары, это все накопленное за жизнь. Then after that, when you chant the holy names, then you begin to have the darshan of Krishna in your heart. И уже в более зрелом состоянии, когда вы и в покрепшем состоянии, когда вы повторяете имена Кришны, вы начнете видеть его в сердце. And the darshan of Gurudev. И будете видеть своего гуру в сердце. In the form of a very beautiful sakhi of Radha. В облике юной подружки Радики, ее прислужницы. And she will engage you in the service of Radha. И гуру в этом облике уже задействует вас в служении Радхи Кришне. Сила Рупа Госвами пасет утсаха нистья дхарья таттат карма праватанат санга чагат сато брите сарви бхакти прасиддхати. Have enthusiasm, very strong confidence, and be patient. Что нужно испытывать всегда энтузиазм, полную уверенность и набраться терпения. Engaging all the angas of bhakti under the guidance of guru. Tatra karma pravartana. С энтузиазмом нужно вовлекаться во все составляющие практики бхакти под руководством духовного учителя. Sangha chagat, give up the association of worldly-minded persons. And especially associating with them through food and other things. Удалить из жизни дурное влияние нехороших людей и также не общаться с такими людьми посредством еды, потому что не принимайте пищу от тех, кто духовно не развит. Shato brite, if you are, that means maintain your life. If you are in house, be like Rupa Goswami, Sanatana Goswami. If you are in the household life, try to follow Shrivas Thakur and Srila Bhaktivinoda Thakur and other great Vaishnavas who are Grihastha. Ведите себя надлежащим образом в жизни, то есть найдите себе идеалы подражания. Если вы отреченная личность, монах, то возьмите себе идеал наших ачарий, наших Госвами. Если вы семьянин, то выберите себе тоже идеал поведения ачарьев, которые были семьянинами. If you are Grihastha, Srivas Thakur and Srila Bhaktivinoda. Такие как Srivas Thakur и Srila Bhaktivinoda Thakur будут для вас примером. Then sarvi bhakti prasiddhati, then it is absolutely guaranteed that your devotional service will become perfectly successful. Это гарантирует то, что вы добьетесь успеха, что ваше преданное служение будет совершенным. Гаур Премананде.